Это Таисия Гордонова. Номинация «Эстрадно-джазовый вокал», возрастная категория от 13 до 15 лет. «Улетай на крыльях ветра». Улетай на крыльях ветра, ты в край родной, родная песня наша, туда, где мы тебя свободно пели, где было так привольно нам с тобою, там под знойным небом негой воздух полон, там под говор моря дремлют горы в облаках, там так ярко солнце светит, родные горы светом заливая, в долинах пышно розы расцветают, и соловьи поют в лесах зеленых. Там под знойным небом негой воздух полон, там под говор моря дремлют горы в облаках. Улетай ты в край родной, мы тебя свободно пели, где было так привольно нам с тобою. Таисия Гордонова. Спасибо. Продолжаем.